Побежали. Я простой сталкер, у меня нету больших денег на дорогие костюмы, на какую-то спецзащиту, поэтому я оделся по-простенькому. У меня обычная курточка новичка. Цвет штаны взял, обычные свои армейские берцы, в которых я не 1 и не 2 года уже пробыл. Решил взять вот эту вещицу под калибр 5,56. Почему именно она? Да потому что она не хуже, чем АК по надежности. Ну и здесь штатная оптика есть. Система дыхания такая колхозная, но своя, работает. И рация. Штык-нож всегда со мной. Все. Первый есть, да? Бля, седой это шлем не привез? Счастливый, да? Ёпнемать, ладно. Ну я боец долго. Костюм у меня ПСЗ 7М. Как бы также все использую штатное оружие долго, АК-74. Также имею берету. Контейнер для артефактов, рация, штык-нож. Крутанись. Со всех сторон. Тут красота. Ваня, уйди. Водолаз пошел. А мне как видно, я приехал убивать, блядь. Другого мне не дано. Блядь, образ называется мамкин оператор под военных сталкеров. Громче говори. Слепили, блядь. Хуй за ебать. Ты в курсе, что раз ты вот в этом на конкурсе, ты должен бегать с ПКМом и с этим рюкзаком? Я так как буду, я вот так и играю. Бегать, а не умирать. Система закрытого дыхания полностью. Также идет пулемет. Ну, чтобы пиздить неверно. Также броня, дефендер, сверху идет небольшой плетичек. Алтын сам батя велел. Батя. Молодец, сынок. В принципе, все. Я Джонни меня. Втяни живот, как на пляже. Начнем с того, что действительно мне все знают, плащ сталкера, шел за новичка, решил брать не куртку, а плащ, пистолет, Glock 18, калибр 9,19, запасной магазин, рация, где-то у меня есть нож, есть второй. Вместо тягу я потрал бандана, админка, закавки, дешево, сердито, надежно, качественно. Это будешь я? В принципе, все? Пузика это плов. Это плохо. Все, кто помнит плов, голосуйте за меня. Все, кто не ел. Тихо, тихо, тихо. Тихо, ребят. Микрофон прибавь. Не, нормально, нормально. Мне не нужен ваш сраный приз. Да-да, он так и сказал, он так и сказал. Ебал я ваш страйкбол. Орги, пидорасы. Борщ, говно. Все нахуй пошли. Тихо, голову взял. Говорит голова, внизу которая. Голова молчит. Пока молчит. Может в игре заговорить. Сталкер демон 2 года. Дрожу по зоне. Как вот этого года, Дима? Было сложно, но были успешные вылазки. Ногами разжиться. Передаем всем. Затарил состояние хорошее. Чтобы можно было спокойно ходить. Пусть противогаз я даст, Все глубже дома. Трофей. Голова с ног. Убитого собственноручно. Покажи голову, подними вверх. Пусть все, сука, видят. Господа. Кафир! Кафир, блядь! Тихо. Руководитель научно-исследовательской группы. Естественно, мне оружие не нужно, так как я занимаюсь изучением зоны. Для этого у меня есть военные и военные ставы. Естественно, мне СС-99М с замкнутым циклом дыхания. Естественно, у меня все в меди, то есть я волнам не подвержен.
как все остальные. Ну, максимальный уровень защиты. Позвольте добавить, что он его шил сам. Не, кстати, да. Все сам. Достойный, в натуре пиздец. Спасибо. Но как он просил заметить, оружие ему не нужно. Да. Ну, нож есть, оружие не нужно, поэтому... Отрезать кому-то. Привет. Александр Тунгов. О, привет. Сейчас называют падшим. Побывал, скажем так, помотала по зоне. Ну, основная деятельность, я понял, что я люблю денежки. Ну, я давно люблю их, на самом деле. Но только сейчас это понял. Долг. Получается, Долг. костюм Сева, то есть костюм рюкзак. Научный костюм наемника. Я кальян сюда подключил и дышу в каждом. Так ты свобода, получается. Свободно. Нет, почему? Мы наемник. Кто заплатит больше, за того и воюем. Местами не меняйтесь только. Меня зовут Ману. Хуя ты, блядь. Ты в Mortal Kombat не снимался? Ебать пафоса, блядь. Наемники выполняют разные задания в зоне. И каждый из нас выполняет свою роль. На мне сейчас, легкий броник и просто разброс. Не добавить нечего. Оружие мы используем. К счастью. К счастью. К счастью для вас, к сожалению для остальных. Да все будет. А, точно. Молитву собрал. Нарежем 4К, наверное. Это ты на конкурс добавляешь, да? Так, значит, Никола позывной, сейчас с приставочкой Шнап играю за наемника. По киту. Кит старался сделать максимально похожим на игровой. Было, что сделано, проанализированы, короче говоря, всяческие референсы из игры непосредственно. Значит, куплен привод все видели, наверное, да, вот с характерной выемкой специально. Но он у меня сломался, к сожалению, сегодня. Это все хуйня. Это все херня. Значит так, сверху вниз есть элементы, которые я купил, есть элементы, которые я изготовил. Я тебе сейчас передам, экран потухнет, не переживай, записывай второго. Не башник, а капюшон, который надевается под разгруз вот таким образом. Если посмотреть реку, можно увидеть, что капюшон съемный, то есть костюм синий, вот эта часть у них черная. То есть он заправляется. И опять же, раз разработчики отталкивались от САСовцев, судя по всему британских, у них есть накидка такая на противогазы. То есть это отдельный капюшон, это не часть костюма. Его я изготовил, короче говоря, сам. Во-первых, мне его пришлось покроить, это третий вариант, только с третьего раза он у меня получился. Такой вот. Нихуя себе. Начинаешь раздеваться? Да, я начинаю раздеваться. Музыку включи. Та-та-ра-та-та-та. Противогаз ПМК-2. Вот так он выглядит из коробочки. Но есть еще версии с вот таким прижимным. Да, фильтр глубокого. Да, фильтр глубокий. Что мной было сделано, смотрите. Как доработано? Во-первых, линзы пластиковые, поликарбонатные, вставлены, вырезаны. Убраны вот эти железки. Стекла здесь двойные, там полосой поликарбонат на всякий случай. Красавчик. Потом вот эти части были покрашены. Хобот вот этот был снят. И вот так отпилен. И в итоге у меня получилась достаточно антуражная масочка из нашего российского армейского противогаза. Ой, вот так он выглядит. Круто. Ну, больше всех, наверное. Опять же повторюсь, что моей основной задачей было не собирательным образом, а максимально близко приблизиться к прототипу из игры. Дальше. Моя гордость — это мой первый опыт изготовления вот этого бронежилета. Потому как этот броник был сделан самостоятельно. Дома, разработан. Конкретные части, моя гордость, это вот эти вот плечи. Плечи полностью я придумал сам. Сделал точно так же, как в игре. Здесь вот есть тропа, здесь петля не острая, не какая-то еще, а так, как в игре. Опять же, плечи регулируются. То есть, надо было придумать, как их продеть, так, чтобы они регулировались и не торчали где-нибудь на затылке вот эти вот петли, а были там, где нужно. Вот здесь так вот подкрепляется, то есть это все регулируется. Дальше.
опять же, почему я решил шить? Потому что в современных мастерских в основном полностью антуражного кита вот этого бронежилета не существует. Все делают или 4 подсумка, или там еще как-то более удобно, там лобасу бороду у него здесь на липучках. У меня же здесь сделаны как в игре, две таких замечательных, да, фаскетса, их тоже можно увидеть, но в игре, когда они там поворачиваются, можно найти. Дальше что? Ну, подсумочки тоже, их 6, а не 4, то есть раз, два, три. Какая убогая на самом деле компоновка, потому что вот это уже под мышкой, но так в игре, Костюм, этот у меня броник разбирается, молния рабочая, расстегиваем вот так. Пардон. Опа, погнали дальше. Да. Та-та-ра-та-та-та-та-та. А, еще вот этот вот подсумок, многие, особенно у бороды, были первые вообще квадратные. Специально выбирал пропорции, чтобы он был прямоугольный. Дальше. Музыку! Ой, так, внутри можно вставить плиты, они также... да, спина броника вот с таким кармашком тоже это вы можете увидеть в этом, ну, в игре, если посмотрите внимательно. Открывается, соответственно. Блять, как ты хорош, блять! Как ты хорош! Он уже тоже раздевается. Деньги передаем мне. Играть я в этом не буду, потому что... Так уйди, иди отсюда. Он уже не договорил. Да, потому что наша команда была выбрана, ну, чтобы единообразно выглядеть, мы заказали определенные разгрузы, чтобы, раз мы наемники, мы должны выглядеть как бы единообразно. В общем-то, вот и все. Комбинезон был черный полетный комбинезон этих вертолетчиков, пилотов вертолета, был мной перекрашен в синий цвет, поэтому немножко такой сероватый. Не, он нормально смотрится вообще. По цвету самый заебись, по-моему. Так, ну и все, на крайний вариант, это, ну вот, подтяжки сделать, чтобы просто не терять. У меня один вопрос. А ты не мог выйти первый, чтобы они не распинались, скажем? Да почему? Так, а ты пизды сюда, я тебе сколько раз сказал. Я что там среди мужиков делаю? Так, ну Красавцы все, давайте похлопаем. Никола, бабки собирай. Не перемешивайте, стойте как стояли. Бандосы, вас тут не было. А то сейчас за вас проголосуют. Мы деньги любим. Я реву, блядь, так и везде всем. Я за Ванькой буду. Итого. Ладно, я на фланге. Фланги все какие-то хорошие. Так, что, считаем, у кого сколько? Я сейчас тут. А ты не читер мне? Нет. Посчитай вообще количество бумажек еще в конце. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 1. 10? Ты пока на втором месте. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Короче, получается. Ура! Давай, отходите трое, оставайтесь, кто больше всех набрал. Как он хорош! И после этого домой едем все. У тебя получается 10, у тебя 9, да. Правильно, да? у меня 10, 10. 10 наверное, 10. Это тебе штык-нож. Похлопаем. Хлопаем человеку. Это тебе валить неверно. Второй, блин. А это тебе продать и что-нибудь. Был безоружный. Контролер, иди сюда. Контролер! А можно я не буду играть? Контролер у нас от Гуччи, а так как он один, У меня бомбалюк не выдержит. банка тебе на 15 тысяч. Так, все. Смотри, он даже орган за контроль. Борщ говно. Дуби пизда.
Так, я достаю, а ты показываешь, кто это. Показывай, кто это. Ну, разверни. Нет, я не буду, это не я. Руслан Н. Вуду. Та-та-та-та-та-та! Кто? Все честно. Вот это читерский какой-то ход. Все построено. Первый раз в жизни, когда вообще повезло в чем-то розыгрыше. Не зря приехал, да? Ты не зря приехал. Там камера стоит. Борода моя на велкер, дай сюда. Нет, это опять не я. Лена! Ты на следующей игре будешь с пистолетом! С тобой на баре. Где барышня была? Света, иди сюда! Сейчас сделаем тогда вот такие. Это 11. Это тебе? Ёперный баба! Давайте еще, у нас осталась одна банка последняя. Я, короче, подбрасываю, кто поймал, тому она и будет. Ты зачем подбросил? Она улетела и не вернулась. В следующий раз уж Это на эту игру все было, поэтому будет. Да. А ты две дал? Давай. Нищетово. Счетово. Не, давай из этих двух тогда. Давай кого-нибудь девчонкам, пусть вытащит Нет. из двух одну. Это в правую левую руку засунь. Перемешай. Перемешай. Он твой адепт, я знаю. Помаячил мне единственное. Так, Да вон. Лара, выбери правую или левую? Левым. Левую. Другую левую. А какая левая, правая? Слева от тебя. Блин, открой, я не могу. Ура, ура. Кто это? Вар? Вар. Это я. Да вы чё? Паурбан. Потом договоримся.